Ты моя кошка с вопросительным знаком моя. Вот она ходит тут в попонке такая. Мы ее выпустили. Она в этой клетке с ума прям сходила, бедненькая. Так что она тут. Все тут. Нам пришли вот такие еще. Через Валберес прислали две крутецкие лежаночки. Вон она, уже один глянь, только разложила. Вот, как раз сюда и сюда еще. У нас еще в запасе есть вот такие вот. Просто я их сложила там в конюшне, что до них теперь не добраться. Вот. И я завтра достану их. Мы еще положим на клетку сюда, вон туда еще одну положим. Вот. Потому что... Ой, дубари, я не могу. Меня аж трусит от холода. Все равно где-то половина кошек гуляет. Вот. Не заходят сюда. Да то ты моя косечка, моя хорёсечка. Надо будет это сейчас всех их посчитать. Господи, я про тебя совсем забыла. Ну, он такой этот легкий пластырек, он лапочку не перетягивает. Он у нее он крутится вокруг ноги. Вот. И это забыла я. Забыла тебе снять. Да, забыла. Моя ты девочка. Моя теплеклассная. Ой, моя. Ой, моя. Усатая. Кому такое счастье? Гляньте, какая она прекрасная. Какие кисточки у нее на ушах. Вот они, их просто не видно, видите? Вот они. Гляньте. Мурлика моя. Мурлика. Да, зато теперь не будет у тебя детей. Зачем тебе этот геморрой нужен? Да, усищи какие, какая красивая. Звоните, писайте, скажи, быстренько и забирайте меня домой. Ну, такая ласковая, такая щёлнышка. Это здесь у нас раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. Лаки сидит, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Блин, половина кошек только. А, 25, 26, 27. 28. Вон он сидит. Ну, 30 их тут. Вон он еще один. Где-то еще 20 штук гуляют, блин. Гитлер гуляет. Потом две трехцветки гуляют. Дикие, пушистые. Но они там еще на... Да что ты на новом участке купленном в доме спят? 100. На доме два некоторые спят. В этой варочной еще кошки сидят у нас, спят тоже. Вот этого енотика сегодня мы отсюда выселили. Вот, Гелика. А, ну в этой, наверное, еще лежат. Внутри тут. Да? Да, один. А что только один? Рыжуха тут спит. Вот. Это, Лакос. Кофту где-то желтую потерял. Теперь свитерок у него стал. Ой, как у тебя тут тепло, как хорошо. Вот, Лайм тут, Люся. Да, Васька. Ты чего, заболела, мое солнышко? Насколько Миша не любит кошек, это его любимая кошка, Васька. Потому что она у куриц, там крыс ловит. Васька, кошка Васька. Мое солнышко. Стоит, подсматривает, говорит, пусть крыса идет, ловит, Васька. Холодно там, мороз. Ты же ее любишь, пусть она это греется, пускай. Она уже наловила на год вперед. Вась. Да, собаки тоже, кстати, поймали двух. Гляньте, Васька, красотка какая. Крысоловка. Вась. Кс-кс-кс. Кошка Васька. Да, кошка Васька, Васька, кошка. Кошка. Ау! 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 Бона! Бона! Вот этот енотик погрыз, который спинальник пытался выбраться. Тут просто вот еще за угол идет сетка, а там дальше не идет. Вот он прогрыз бы и свинтил бы от нас. И причем вчера только начал грызть это все дело. Этот сбитый котовый котик нас. Где? Сбитый котик. А что ты за глазками своими не ухаживаешь? Залаем. Все. Пойдем мы. Пойдем мы домой. Холодно. Что с лицом? Нет, вот иди в дом. Я иду.
Вот она, дикушка, глянь, ломится. Куда, скажешь, бежать? Куда бежать? Все, пойдем, пойдем. Ай, господи, бесшумный. Вот взгляд у нее, да, глянь? Бесшумный режим, да, скажи. Да, да, да.